Так жарко на улице, что как кафель выучает холодный в доме. На улице в тени 40 градусов. В тени, представьте, вообще ничего не тянет в доме. Баклажаны жарим с чесноком. Вот чеснок, соус сделал чесночный, сметана. Ну, как обычно. Пожарим. На ужин будет такой салатик. Это вообще страдануло. Там двое котят у нее еще. Остались два котенка. Двоих забрали, а двое остались. Ну, молодцы, ходит в лоток. Это у него оба двое.